Да. Всем привет. Всем привет. Привет. Мы идем проходить дальше игру. Да. А Продолжим. мы папа, а я дочка. Да. Там приключения. Приключения у нас с Альбой. Да. Пятница. Пятница. У вас все получится. Да, все получается. Будет утро. Какая красота. Ада стоит. И тешится и него. Я слышал, в мусоре опять застряли животные. Спасибо, что помогла им Альба. Надеюсь, что мэр организует более частый вывоз мусора. С мусора? Мусора. Там мотоцикл. Так, побежали. Бабуля? И дедуля. Знаешь, работа в саду помогает отогнать тяжелые мысли. Но гораздо больше я хочу выгнать этого мэра и Пака с его отелем. Отелем? Отелем. Уже красота бывает. Так, 40 животных. Отсканировать телефоном 40 различных животных. А у нас с тобой 38. А, мусор. Вот надо построить, Мусор. починить. Синички. Синички летают, все правильно. Мусорка. Игель сказал, что дельфин вернулся. Отсканируй его на лодке. Была ракета какая-то. Дельфин спасти. Дельфин приплыл обратно на речку. Вот папа. Пепе. Бебе. А поедим ему, побегаем, в тарелку ему наступим. Мария закончила сцену для праздника. Скорей бы, чур мне первая порция паэльи и мороженого. Мороженое. Надо на ту наступить Кто надо. же здесь все ломает? Мы с тобой здесь чинили, а здесь опять все сломано. Да, опять она. Кто-то все сломал. Еще один синичка, сердечко. Да. Осталось 4 рисунки. Так, тихо, потише, Софичка. Так, что у нас тут? Ничего нету. Птицы у нас. Это кто? Это воробей. Воробей. Правильно, воробей. Вот, Это Агнеса. Агнеса. Супер, у нас есть почти все подписи. Давай отметим это в списке дел, Альба. У нас все получится. Кто это Ну, такой? не знаю, давай спросим его, кто ты такой. Хуанито. Вот ты спасла животных, застрявших в мусоре. Ненавижу, когда люди разбрасывают мусор. Ты могла бы убрать весь остров, чтобы это не повторилось. Но только если хочешь, конечно. Любит. Любит. Она не любит, она... Это чайка. Это чайка. Неопознанный, видишь? Да, да. Мы поймали странную птичку. Чайка Одуэна. Я угадал. Правильно. А, нет, не угадал, а Так, просто... может, это еще тете поговорить у нее вон. Буэнос диас, Альба. У меня отличные новости. Дельфин, которого ты спасла, вернулся и плавает около ракеты. Твой шанс отсканировать его и внести в справочник дикой природы. Поговори с Перри на пристани. Она может отвезти тебя туда. Удачи. Давай девочку, Подожди. Агнеса. Вот столер стоит. Твой дедуля сказал мне, что ты построила лестницу в замке. Мне уже стыдно. Шучу, ты молодец. Я знала, что могу доверить тебе эти инструменты. Не знала. Там дяди. Да, это мэр стоит. Да. Давай мне с ним поговорим. Слышал, ты прибрался в заповеднике. Похвально прибралась. Но все это будет уничтожено, чтобы очистить место для отеля. Да, бульдозером. Пака, зачем же грубить?
Не надо грубить. Не надо грубить. Я уже разговаривала. Правильно. Там цветочки розовые. Да. Там приключения. Котенок он ходит. Какая милая. Я очень люблю кошек. Ой, кто это? Городской голубь. Голубь. Она играет, она кушает, а я играю с голубем. Не, тихо. Дельфин. Дельфин? Он вон на том острове. Надо на тот остров сплавить. Сплавать, там дельфин будет. А чтобы на тот остров сплавать, нам надо корабль. Да, надо собрать, надо. Надо рекристовать. Надо смазывать. Мусор. Молодец, Айба. Надеюсь, ты хорошо проводишь время. Готова поспорить, ты снова отправляешься в приключения. Приключения? Как я скучаю по прыжкам с тарзанкой. Но ведь мы ходили туда в прошлую субботу. Именно. Я очень люблю пляж. Ой, музыка выключай. Пусть. Все мы убираем. Еще мусор. Все. Все в мусор. Надо мусор убирать. Да, средства. Здесь все в мусоре. Все Вот еще мусор. Собираем мусор. А там девочка, она совсем убирается. Надо еще найти одну мусор. А Брось, вот он. он валяется. И вот он. А это и вот он. ведерко с разбросанным мусором. Ничего. Сердечко. Так. Спасибо за уборку. Это очень мило с твоей стороны. Поразительно, как некоторые люди бросают мусор мимо помойки, а потом просто не подбирают его. Глубоко. Постой-ка, это же ты создала петицию против строительства отеля. Чудесно, давай я ее сейчас Это подпишу. Знаешь, что самое ужасное? Локти. Моя мама считает, что отель это хорошо. А мама? Говорит, раньше дела у нашего магазина мороженого шли куда лучше, когда здесь было много туристов. Это я понимаю, но элитный отель это слишком. Ой, прости за болтовню. Спасибо, что помогла с уборкой. Хочешь бесплатное мороженое? Да! Отличный выбор, держи. Ам-ням-ням, вкусно. Ам. Была рада знакомству, Альба. Надеюсь, тебе понравилось мороженое. И удачи со спасением заповедника. Айба, Так, у нас закуси. 35, осталось у нас 15 подписей А собрать. это чайка. Чайки, да. Вон они. Средиземноморские. Это чайка. Все правильно. Это мост. Надо не забрать. Что, нет? Нету. Походу не на чем нам туда сплавать. Может упасть в воду. Зачем? А чтобы мусора не забросали. Так. Ой, куда бегать? Так, нам знаешь, что надо? Что надо? Тут ботинок. Разбросали это. Где-то еще одна мусор. Еще один мусор должен быть. Мусоринка. Надо ее, Мусоринка. надо А ее, это чайка. А что надо там ее еще? найти. Да. А тут Где вверх. вот она может валяться, я не знаю. Да, но не надо разбросать люди. Правильно. Умница. Умница. Да. Кто там сидит? Это
Это воробей, еще один И воробей. это воробей. Все правильно. А это кто? Это Гуя. Голубь. Ну что-то он белый какой-то. Дядя стоит, мороженое жует. Можно посмотреть? Вот он. Во, мусор. Оп, И вот он. уборка пляжа. Бла-бла-бла-бла. Ой, еще один мусор. Вообще все в мусоре. Да-да. Да, так нельзя делать. Вообще нельзя так делать. Да. Надо в мусорку, надо выбрасывать, надо на бак. Давай разговариваем. Ух ты, это лучшее мороженое на свете. Дженва просто фея мороженого. На прошлой неделе она придумала морковное. Так странно, но очень вкусно. А что ты сказал? Что он мороженое любит кушать. Любят кушать? Любит кушать. Два мороженого, да, Да. морковные. Так, что нам надо сделать, Донь? Что же нам надо? Не Ну-ка, знаю. один. А что? Отсканировать 40 видов животных. Найти 40? каравайку в рисовых полях. Не знаю. Убрать кучки мусора по всему острову. А за 40 надо собрать. Я слышал, ты освободил наших друзей животных из мусора. Может быть, теперь мэр наконец разберется с этими баками. Баками? Баками. Баками. Еще один Так, Агнеса. с этими мы разговаривали уже, да? Боба. С этими мы уже разговаривали. Так, давай здесь посмотрим, что у нас есть. Там соседи. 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 Ой, Тетенька какая-то стоит. Давай спросим ее. я хочу кушать. Дикой природы, член ассоциации. К сожалению, у нас в ней всего двое, я и Клара. Но ты, наверное, тоже любишь природу. Отсюда открывается вид аж до того островка. И это что, дельфин? Ого, вот это повезло. Можно посмотреть дельфин. Не знаю, что-то вот она видит. Телескоп просто невероятный. Я за километр все вижу. Главная проблема удержать птицу в кадре. Иногда они просто отказываются сидеть на месте. Там кури. Ули? Да, черные. Вон он. А, нет, это не он. А где же дельфин у нас? Не видно. Дельфина не видно отсюда. Там можно вниз. Может. Какая красота. Здесь уже строится, видишь, стройка идет. Да. Вот уже забор поставили, и машины здесь. Они жарят. Очень плохо. А там нету соседей. Там кто-то кричит. Может, здесь где-нибудь дырочка в заборе есть? Как ты думаешь? Не думаю. Ты не думаешь? Да. А почему? Но там нету пищит. Кто там пищит? Не знаешь, кто пищит? Тебе не слышно? Да, не слышно. Вот. Мы нашли. Забор не закрыли. Нам надо помочь тому, кто там пищит. Так. Вот он. Да.
Что ж там пищит? Не могу достать. Как же нам туда забраться, Софи? Не знаю. Может... Так. Надо нам построить лестницу. Там нету сердечек. Мост. Мостик. Птичка застряла. Ну-ка. Неизвестная птичка. Это я сфотографировал. Сипуха. Это сова. Сова такая. Да. Она застряла. Сейчас мы ей поможем. Да. Летит, сова. Полетела. Красивая какая, да? Сердечко. Спасает сову на стройке. Мы спасли сову, Софийка. Да. Кто-то еще кричит. 36 подписей. Где тут успеешь их собрать? Так, что нам надо еще? Не надо. Нам нужно сделать, поговорить с Перья в порту, в городе, чтобы отправиться. Надо в порту. Поту. Я хочу здесь еще полазить. Чтобы нам здесь уже все ломать начали бы. Уже здесь бульдозер поставили. Погоди-ка, на стройке живет сова. Да начнется бухгалтерия. Че, устала? Будем или еще поиграем чуть-чуть? Чуть-чуть. Чуть-чуть еще поиграем, да? Ой, там соседка. Там и пристава. Это птичка у нас есть. Где же у нас нам найти этого дядьку, который Пере, которого зовут? Пепе. Не Пепе. Пепе это другой, а нам Пере надо. Пере. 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 Здесь не пробежишь. Надо через мост. Надо через мост. Где-то в порту сидит. А где он в порту? Вот это же порт. Порт это где кораблики подходят к берегу. А зачем? Потому что люди живут на земле. Ничего не видно. Да, где вот Пере находится он? Не видно его. Дяди Пере. А вот это кто? А, вот он, Пере. Хочешь отправиться на ракету? Да! Прекрасно, залезай, и мы отплываем. Так, мы на остров поплыли. Здесь где-то дельфин должен быть. А мы сейчас не устанем. Неопознанная птичка. Ну, давай посмотрим. Давай. Черноголовая чайка. А, не милая. Не милая? Да нет, она черная голова. И Ну и что? Готова вернуться? да, Нет. нет. Не спеши. Если передумаешь, ты знаешь, где меня искать. Все понятно. Пошли. А что тут сказала девочка? Так. Что это за дедуль сидит какой-то? Кто управляет? Так, ладно. А давай еще мороженое.
Ищешь того дельфина, я полагаю? Я недавно видел, как он проплывал мимо. Я Ника. Попробую поискать на пляже за рестораном. А это что еще? Давай, пойдем за ресторан. Где-то здесь дельфинчик должен плавать. Так, с этими дядями, тетями мы фотографироваться не будем. Вот какой-то видеоблогер стоит, сам с собой разговаривает. Дельфин. Я снова увидел дельфина. Он плавал туда-сюда вдоль пляжа. Думаю, он хотел сказать спасибо. Спасибо. Это чай. Не знаю, неопознанная чайка какая-то. Новый вид чайки. Клушка. Пушка. Вон дельфин, дельфин. Вот здесь прыгает. Ну, А, уплыл. вот он, я увидела. Мы успели его сфотографировать. Вот он. Здесь дельфин белобочка. Милая дельфин. Спасенный дельфин вернулся к ларакете. 41 петиция у нас, 41 петиция Софийка. Я рада, что с дельфином все хорошо. Мы молодец, что спасла его. Спасла. Да. Давай поговорим дома. Сердечко. Да. Сейчас здесь по острову побегаем и обратно поедем. А где бабуля, дедушка? Где бабуля, дедушка? Здесь совсем другие животные на этом острове живут. Обыкновенная горлица. Горица. Да. Белка. Белка обыкновенная, и ничего здесь не меняется. Это мусор убрать. На северном пляже такой бардак. Почему люди помогают? Так, давай здесь А где мальчик? вот мусор надо убрать. Где мальчик? Гонг. Эти руины такие древние, им 2000 лет. Надеюсь, мне не придется так долго ждать мою паэлью. Твоей? Софийка. Ты чего ты? Софийка, ты маленькая Софийка. Ты тоже, ты маленькая. Я тоже маленькая. Да. Вот это ничего себе. И это мусор разбросая, она не садится. Правильно, разве можно так мусор раскидывать? Нет. Он баклан сидит. Кто это? Птичка. Кто это за птичка? Мы узнаем. Хохлатый баклан. Охватый баклан? Баклан? Да, это тоже баклан. Кто? Баклан. Кто? На море. Да, я думал, я баклан. Чайка. Чайка, да. Вот дельфин. Вот вынырнул. Еще плавает. Еще один. Все убрали. Не все, еще где-то еще одна мусоринка лежит. Давай посмотрим в телефоне. Надо ее поискать. Где мусор лежит. Котенок. Рыжий. Рыжий. Домашняя кошка. Правильно. Кто это? Так, а где здесь мусор раскиданный? Должен быть еще один мусор. Мусоринка еще одна. Чтобы мы ее убрали и поплыли с этого острова, чтобы он чистый остался. Другой остров. Но Ну, до поплыв- папы. Мы в город поплывем опять. Город? Конечно. А, вот лежит. Что-то Всё. птичка. Собрали. Завершено. Софийка, хватит ногами махать.
Вот сюда ставь. Сейчас отключаюсь тогда, Не надо. если ты устала. Не устал. Потому что дергаться начинаешь туда-сюда. Так, надо к деду бежать. Все, поехали. Готов вернуться? Да. Чудесно. Залезай на борт. Все, поехали обратно в город. Еще приключения. Приключения. Дельфина сфотографировали, мусор убрали там весь. Да. Вот это мы молодцы. Немного мы прыгали. Так, Пойдем бабушку и дедушку. зачем? Ну, чтобы... Мы еще дела не все сделали, чтобы к ним идти. Мы и так уже проигрываем. Ну, пойдем, бабушка. Нет, не пойдем. Пойдем. Не пойдем. Пойдем. Не пойдем. Пойдем. Ну, тогда мы сейчас игру проиграем, если мы к ним пойдем. Выиграем. Мы не выиграем, потому что мы еще не все сделали. Я чуть-чуть проигрываю. Вижу, ты раскрыла дело с украденной курицей на ферме Лоя. Говорят, вам даже пришлось посидеть в засаде. Неплохо. Конечно, неплохо. Что, мы зря там в засаде сидели. Наши фотографии новые. Так. И что нам тут делать? Так мы уже были. Везде были уже. Уже везде были, уже всех видели. Кто это? Хохлатая синица. Хохлатая синица. Уже везде почти весь мусор убрали. Уже все почти сделали. Но что-то никак у нас, да? Да. Не получается. Это наш дом. Где? Вот. Так, мы вот здесь пойдем. Овечка. Овечка. Да. Хохлатая синица. Правильно. Здесь дельфин. Я думал, ты ежик. Ну-ка посмотрим это. Так, а мы здесь в прошлый раз всех сфотографировали? Да. Может, нет? Может, да. Может, нет? Да. Курицу мы фотографировали. Фотографировали. Дядя вот стоит. Спасибо тебе за помощь с починкой забора. Лисы будут недовольны, ведь теперь им точно не пройти. Но, может быть, мне пока не стоит считать цыплят. Ха-ха-ха. Или наоборот, считать их почаще. А что ты сказал? Ха-ха-ха. Не понимаю. Можно посмотреть вот это? Лошадь. А чё? Ослик. Что? Ослик. Ослик?
застряли. Где? Оно вот там и Да, войти. нет, мы не застряли. Ой, птички, надо их спасать. Кто-то раскидал здесь мусор. Они все измазаны в грязи. Дети. Спасает чаек от нефти. Мы спасли чаек от нефти. Это не чайка. А кто же это? Это гоится. Это чайка. Написано было чайка. Вот там есть чемоданчик. Мы спасли наши птички. Правда? Да. Вот ведь. Да. Кто это? Ой, не получилось. Как-то не видно. Посмотрим. Получилось. Каравайка. Каравайка. Найти каравайку. Яркое дополнение к дикой природе Сикораля. Мы нашли каравайку, Софийка. Да, мы победили. О, там правда была каравайка? Они так редко залетают. Сикораль, молодец. Молодец. Фламинго. Фламинго. Фламинго здесь даже бегают. Да. Тут ничего себе. Розовый фламинго. Розовый фламинго. Тут Камышница. камышница. Я рада, что мы живем здесь. Здесь спокойно и тихо для Оллы. И где вы в городе увидели фламинго? Увидели. Вот они стоят, фламинги. Да. Рисовое поле. Это что еще за птичка такая? Не знаю. Мы здесь еще не были в этой части острова с тобой. Султанская курица. Да? Султанская курица написано. Курица была. Нет, была бла-бла-бла-бла. А это кто летает? Это бакланы летают. Баклан. Я думаю, кто это летает? Здесь так красиво, правда? Так тихо и множество животных вокруг. Совсем не похоже на мой родной город. Да уж совсем. Да. А вон дедуль какой-то сидит, спит. Он спит. Ты даже. Ну, плохие ребята. Ой, Зимородок. знаю долго. Зима как? Так, Что эти это? у нас все есть. Цапля. Капли белые. А это, наверное, рисовое поле. Нам же сказали, на рисовое поле надо куда-то. Или это не рисовое поле? Чайка. Это чайка. А за чайки мы спасли. Мы на них вычи. Да. Чайки. Кто это? Ну-ка посмотрим, кто это. Да эти все птичек мы уже видели. Нам надо как-то, чтобы нам надо. Не надо. Так, мы опять на стройку прибежали. Здесь никак туда не попадешь. Здесь попадешь. И туда чего надо не- забраться.
А? Нам туда пробраться. Побраться? Да. Что да? Сейчас мы попробуем пробежать. Пробежать? Мне стенка боится. Что, в следующий раз доиграем? Нет. Ну, если у тебя уже спинка болит, сидеть неудобно. Удобно. Ну, а так меня не видно, когда ты так садишься. Да. Что у тебя с волосами? Пойдем бабушку Нет, не дедушку пойдем. Мы еще ничего не сделали. сделаем. Не сделали. Давай спорить с тобой, что мы с тобой сделали, а что мы не сделали. Да. Мы не сделали. Что сделали? Так, мы здесь фотографии-то заменили. Насколько я могу помнить. Так, здесь не пройдешь. А это жижу. В жизни? Жижу. Здесь мы вроде тоже всех фотографировали. Здесь мы тоже все заменили. Давай сюда сбегаем, не знаю, что здесь. Мы сюда вроде не бегали. Или бегали? Не Бегает. бегали. Здесь, видишь, все починить надо. Так. А Вот. где сердечко? Мусор надо убрать здесь. Так. Сердечко. Фламенко. Ты эту ничего не фотографируешь зеленой головой? Да. Кряква. Крякова. А это кто? Кто это? Как летает. Так, вот надо этот построить. Вот. Синички. Правильно. Мы же восстанавливаем заповедник. Восстанавливаем. Вот надо вот здесь построить все. Знак. Да. Попробовать фотографии поискать. Кто у нас здесь есть? Так, вот одну сделали. А этого? Клуша. Клуши нет, что ли, у нас здесь? Может, сова? Вот. Может, сова? Заменяем фотографии. Речная крачка. Мы речную крачку фотографировали? Да. Точно? Да. Или нет? Докофировали. Худолучник. Что за худолучник еще? Наверное, не фотографировали все-таки. Домашняя кошка. Нет, наверное, не фотографировали Софи. Этих двух птичек. Докофировали. Не получается у нас здесь. Клушка. Клушка это не то. Где как-то? Худолучник. Нет у нас этих птичек, нету. Нету. Мусор вот надо собрать. Все в мусоре. А, вот она. Мы ее нашли. Худолучник. Вот у нас есть теперь фотография. А это что такое? Не А знаю. детеныши, это его цыплята его. Это они маленькие просто. Да, маленькие. Хорошенькие. Ой, кто это? Кто это? Кто это? Ну смотри. Успел. Наверное. Нет, не успел. Успел. Вот, теперь успел.
Вот, речная крачка, вот она. У нас есть клачка. Не успели. Да. Пойдем, побежали. Завершено убрать мусор. Есть. Так, теперь нам надо вот этого товарища сюда. И речную крачку. Вот она. Вот. Орнитологи на пляже. Это крачки, понятно. Клара была права. Знаки полезная вещь. Надо больше им доверять. Скоро здесь будет еще больше жезлоногих и зонтиков. Лучше бы мэр восстановил заповедник. Куча туристов бы приехала. И никакой отель не нужен. Ну да, хорошо бы побольше туристов. Ламс восстанавливает заповедник. Так, оп, еще что-то сделали. Завершено. 45. Осталось нам 5 подписей собрать. Оп, восстановить заповедник. Завершено. Так. Пойдем бабушке, дедушке. Нет, еще рано. Не рано. Я говорю тебе, рано. Не рано. Я тебе говорю, рано. Не рано. Мы можем завершить видео и доделать это в следующем видео. А прощаться? Мы можем попрощаться в следующем видео доиграть. Да? Да. Да, будем прощаться. Да. Ну давайте, ребятки, всем пока. да, всем пока. Подписывайтесь На канал, чтобы не пропустить новые серии. До скорой встречи. ставьте лайки. Все. Всем пока. Давай посмотрим.